Всем привет, дорогие друзья, с вами Влад. И сейчас я поеду на дачу. Да, это будет такой вложек с дачи. Там я буду делать, буду разводить костер, разведу костер в мангале, что-нибудь с вами пожрем, какую-нибудь ненужную фигню. Попрыгаю на батуте, у меня там есть батут, вот. И также просто походим, что-нибудь поделаем. Сейчас я поеду на дачу, а пока что я жду, мама пригонит из гаража машину. Наверное, конфеты. Ну, переключайтесь, будет прикольно. Смотрите, это божество. У меня есть 3 пачки хубы-бубы. Раз, два, три. Одну я вчера вечером сожрал. Жвачка, которая уже никогда не будет в продаже. Она исчезла. А у меня есть 3 пачки. Вот они, смотрите. Это мой телефон. Я сейчас буду снимать, что в моем айфоне. Quantage, что-то. Вот, смотрите. Там, например, другу позвонить, что? Будет нормально. Вот. Также самый топовый кролик мира. Вот он. Кузя, поздоровайся. Кузя. Ты кушаешь, да? Ну, ему сейчас на вас насрать. Вы сейчас можете упасть. Это я. Это я на флайнборде. Кстати, можете зайти на мой канал и посмотреть там. Сегодня будет видео, где я на этом флайнборде. Ставьте лайк, если что. И подписывайтесь. Факт. Я нечаянно заблокировал свой iPad давно. И он, короче, вообще... То есть он никакой. Он заблокировался, опять отключен. Все. В общем, вот. А был первую ногу. А был вторую ногу. Так, всем привет. Еще раз, да. Сейчас мы находимся в карусели. Я сейчас пойду себе какие-нибудь вкусняшки возьму. Так, читос, кетчуп. Нет, что-то я не хочу. О, вот. Такие вот эти крутые читосы. Вот так можно. Докторская колбаса. Не. Я знаю, что я возьму сейчас. Я возьму вот что. Помните. И что-нибудь попить. Попить я возьму. Сейчас, где тут он? Ну, тут его, в общем, нету. Фрутинг я искал. Ну, ладно. Вот он, фрутинг. Вот с клубничкой, а нет, с виноградником. Вот я возьму фрутинг себе такой. Вот. Клей сейчас купим. Купили уже. Батарейки. Так. Шампурчики. 31 рубль стоит шампур. Ананасики. Консервированные. Круглый год. Все есть. Арбузы 19 рублей за килограмм. Сейчас мы возьмем, купим наггетсы. Просто на дачу мы сейчас приедем, кушать нечего. А нужны простые. Наггетсы есть. Сколько рыбы. Она вся живая. Рыба. И курочка. Колбаска. Тут колбаска. И там пивас, вино, коньячок, водочка. Это все уже в прошлом. Тут море еды просто. Капец, мне тут очень холодно. ДМС, киткат. Сейчас берем дневник себе выбирать. Нету тут дневников. Так, сейчас я эту другой прилеплю. Спасибо. Он купил себе лизун. Купил себе лизун. Там твои везу назад. Все 3 банки собрала. С малиной. Все, мы уже на даче. Вот. Это наш такой вот как бы мостик.
прошлым летом все это здесь делали, все обустраивали, все, чтобы было хорошо. Вот. И это раньше у нас был вот такой вот мостик маленький. Мы с другом на нем рыбачили. Вот. А сейчас вот какой. Еще в следующем лету будут. Ой, так тут можно руфить. Руфить можно. Руфить. Вот. О, лягушки как залпом прям попрыгали. Вот. Потом все это сделают. Будет такой огромный мостик. Тут будет стоять катер. Вот. Мы его пока в гараж с папой отделали. Вот. Ну, тут можно купаться у нас. Летом купаться. Это такой рум-тур. Я уже разделся. Здесь у нас котельня, кухня, столик, диван, боксерская груша, телевизор. Очень старый, но крутой. Моя модель Формулы-1. Шкаф. Это я с братом. Вот. Моя комната. Полочка. Стул. Ну, в общем, она вообще просто 4×4. Кровать, которую я обожаю. Такая лампочка суперская. Моя фигурка. Постеры. За окном. Ничего. Переоделся. И пойдем на... Я переоделся в дачную одежду. На мне мои суперкрутые New Balance. Вот. Здесь, короче, у нас шатер. Мой старый супервелик. Вот. Крепление на голову. Да. Вот тут летом сидим. Шашлычки. Тут качели. Такой еще... Они немного уже не очень. Тут такой матрас должен быть большой, хороший. И качаемся. Но они уже старые довольно. И мой центр. Тут я, короче, строил домики раньше разные. Но все уже тут плохое. Вот этот здесь вышка. Она до сих пор нормальная. И вот это все. Там мангал. А тут батут. Я профессиональный руфер. Поэтому... Хопа. Мы залезаем сюда. Мы прошли выход. Разуваемся. Уху. Детка. Среди дождика виднеется. Падение камеры. Капец, тут заросли. Вообще можно посидеть там. Сейчас будем жечь костер. Я не профессионал, но попробуем. Так. Я вообще не профессионал. Я делаю всегда так. Это профессионально. Еще дров. И ложим. Так. И вот так. И первый ложек. Оба. Рецепт. Да, сейчас еще сделать хочу. Фитилек. Пошло вроде дело. Ну что ты потухаешь? Ой, слушай,
знаю, как ее зажигать. Нет, я аккуратно. Я сама аккуратность. Пойдем пилить. Сейчас картонку туда заложим. Что-то будет. Так, ставьте лайк. Так. Хопа! Как должны рубить посылки? Опа! Так. Опа! Берем картонки. И быстрее, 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 дровенка. И быстрее, быстрее, быстрее. Ложим сюда. Костерчик наш. Сейчас подложим дров. Это. А также это. Вот закидаем сейчас дровами. Это вот это. Да. Вот это. Это. Вот это. И если вам понравился этот ролик, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Да, вот так. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. На этом серия заканчивается. Может, будет вторая часть. Хотя, не знаю. А пока, всем пока. Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О, я шоколадный заяц, и губ твоих касаясь.
я таю так легко. О-о-о, я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все 100. О-о-о, я шоколадный заяц, ты губ твоих касаясь, я таю так легко. Карамельки и ириски тают прямо на глазах. Если я скажу